привет, вы на канале Соня и Даня, лучшие друзья. А вот мы с Данечкой. И сегодня у нас 1 сентября, и я вам покажу, как дрессировать собаку. Вот смотрите, лакомство, сидеть. Хорошо. Вот видите, он сидит. А чтобы команду сидеть он освоил, кто-то берете какое-то лакомство. Ну, допустим, если ваша собака только-только начала. Нет, Тань. Вот смотрите. Вы берете собаку, если она эту команду не знает, но Дэнни уже знает, просто берете вот так вот. Говорите сидеть и прижимаете рукой попу, чтобы она сидела. И говорите молодец, ну хвалите там. Вот, как вы это делаете. Вот. И так вот нужно повторять каждый день. Следующая команда. Лежать. Хорошо, молодец. Чтобы освоить команду лежать, нужно сначала научить команду сидеть. Ну, это естественно. А потом просто прижимать рукой, корпус. Вот, смотрите. Допустим, сидеть. Хорошо. Вот. Если ваша собака не знает эту команду, просто говорите лежать. Хорошо. Вот. Видите? И вот так вот тоже каждый день повторяйте. Да? Сейчас команда у нас будет смотри. Танцуй. Хорошо. Чтобы усвоить команду танцуй, нужно просто показать вот лакомство собаки и сказать слово танцуй. Собака потянется за этим лакомством и будет сказать танцуй. Хорошо. Смотри. Сейчас команда будет умри. Ну, мы команду умри учим. Да, лежать. Хорошо. Придерживайте рукой спину. Просто смотрите, берете лакомство, ведете в бок. И вот так вот. Умри. Нет. Черт. Подожди, ждать. Умри. Нет, умри. Все. Да вот лакомство, вот. Вот, смотрите. Нет, ждать. Умри. Все, вот. Хорошо, молодец. Ну, моя личная собака упрямая. Я ее иногда и ругаю за это. Вот. Следующая команда в какой руке? Вы берете лакомство и ложите в какую-то из вас руку. В какой руке? Ну, он видел, а сейчас я просто выбираю вот эту. В какой руке? В какой? А вот в этой, конечно. Или вот эту? Ваша собачка выбирает вот это. Молодец. Там лежит лакомство, и нужно похвалить ее обязательно. Следующая команда у нас дай лапу. Ну, мы ее тоже учим. Вот. Ваша команда сидит, просто показываете ей лакомство. Просто вот так вот берете, приподнимаете ей вот так лапу. Говоришь, дай лапу. Хорошо, молодец, ай, умница, бравочка, сидит. Вот. Ваша собака сидит. Следующая команда это возьми вкусняшку. Я ложу, допустим, вкусняшку вот сюда вот на диван. Ну вот, сначала показываю собачке, видите? Возьми. Вот. Возьми вкусняшку. Дай, возьми вкусняшку. Нет, не танцуй, вот. Возьми вкусняшку. Да не грусти, ну давай, возьми, можно. Он не понимает сейчас, если честно, этого. Ну вот, короче, когда я уберу эту, он просто... Нет, ждать. Смотрит на лакомство. Я ему показываю. Возьми. Вот. Вы видели? Вот так вот. В общем-то, вот такое вот видео. Ну, как бы... сейчас было про команду
Поклон. Вот берете вашу собачку. Вот. Если ваша собака боязливая, просто подманиваете. Дэнь, иди сюда. Дэнь, сидеть. Сидеть. Вот. Схватываете ее, говорите: Дэня, сидеть. Дэня, сидеть. Лежать. Вот. Смотрите. Вот сюда. Смотрите, вы ложите вкусняшку сюда, ложите руку на спину, нет, и чуть-чуть приподнимаете задний корпус. Вот. Подожди, ждать, да. Лежать. Поклон. Вот так. Ваша собака, то есть, лежит и вот так вот делает. Поклон. Хорошо, молодец. А если вы не видели, сейчас я вам еще раз покажу. Вот так вот делаю. Беру лакомство. Дань, сидеть. Лежать. Хорошо. Так, ложу лакомство. Так. Не. Дань. Сидеть. Лежать. Встать. Так, берете. Ложите руку на живот. И вот так вот, таким способом сейчас покажу. Поклон. Хорошо. Возьми. Хорошо. Вот такая вот командочка. Ну все, всем пока. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Пока.